Германии по-прежнему продолжают... 20 лет назад власти острова уже запретили книги на дожде. Отбор на дожде. Лучшие из культурной жизни мира отберу я. Программа «День в большом городе» — это обычные люди в новых обстоятельствах. Мы вам будем помогать искать. Можно было бы господина Ходорковского и жена Лебедева. Возьми «Дождь» с собой. Приложение для iPhone и iPad уже в App Store.